Слышь, шакалят, шакалят, блядь, бандерлоги, сука. Это браконьеры, свою сетку разбрасывают, свою сетку бросают на корешку. Опа, один такой говорит, опа, говорит, я съебался, рыб Тодзор. Сын говорит, а чё ты, пацан, вот тут ходишь, блядь, чё ты хочешь, блядь? Это наша зона, блядь, наша территория, блядь. У нас писюны длиннее, блядь. Знаешь, такую песню? Угадал песню, которую я сейчас напевал? Счастливое детство, доношу голову. Песня называется «Колодец», блять. Вячеслава Добрынина. А, да конечно ты не знаешь, блять, откуда тебе знать? Ты посмотри, хуй висит тут что-то, блять, хуй просыв. Что-то они какие-то, такие эти, блять, какие-то хуй знают, шаровары. Нахуй мне эти шаровары? Штаны следопыты. Или нахер? Какой ты нахер? Да, сука, маленькие чудовища по кличке нахер. Сука, нихуя, блять, меня она убивает просто, блять. На ведьмака напало маленькое чудовище по кличке «Пошел нахер». Нахеры. Это, короче, нахеры. Эти, как его? Племя нахеров. Ну, оно произошло от того, что когда... Было это очень давно. Была у них одна мать. Она была не очень чистоплотной. Поэтому ее ебал весь лес. Херово, конечно, не говорит, но она была, конечно, сука, еще та. После чего ее все заебало, она всех посылала нахер. Рожать она не переставала, так как они не пользовались контрацептивами, у них вообще этого не было, да? И роды они никак тоже не могли отменить. Поэтому она все постоянно рожала, рожала, рожала. В конце концов, всех своих детей она просто после родов называла нахер, нахер. Так и появилось племя нахер. Нахеры. О, еще один нахер. Хуя она вас тут понарожала. Нихуя, вы че, блядь, гоблины? Охуели что ли? Сейчас будет пиздец. Интересно. О, олень. Ёбаный олень. Сука, ты пока замахиваешься. Пиздец. Господи, ясно. Просто отмедитировать и все. Да ну нахуй. Блядь, да вы ебанитесь. Задание провалено, опасный груз. Эдди, там совсем один. И вы позволите ему умереть? Я пошлю к такой-то матери. Уже пошел ты сам. Что я пошел? Нет, ты пошел, мать твою. Вот сука говорит. Ах ты сука ебаная. Опасный груз, задание провалено. Опачки, все, левандос. Я сделал левандос. Так, на нахуй. Я им подорвал репутацию. Беньковая. Здорово, мужики, чё как оно? Совняки, что ли, вы вытаскиваете? Ёбаный рот, блядь. Понятно. Где бабы-то? А ты чё, хули бухая валяешься? А, ты беженец? А, понятно, блядь. Можно, значит, распиздяничать, да? Раз беженка, можно распиздяничать. Эти все пашут, а ей похуй. Молодец, блядь. Вставай, работай, блядь, хуй ты села. Здорово, хуй. Ты знаешь меня? Я не знаком с тобой. Вот он, опасный груз. Я умею увидеть будущее. У меня есть еда. Держи. Держи. Спасибо. Такой дар. Охуенный бутерброд, блядь. С колбасой. Ну слушай. И с сыром. Я вижу белого волка, который входит в вековечные глубины. Все, это этого понесло, понесло. Отчаяние. И призывает того, кто не умер. У этого галлюцинации. Он так жрать хотел, что его все перекрыло, переклинило, блядь, напрочь. Я это уже пережил, а ты, должно быть, услышал какой-нибудь балладе. А мой говорит, подожди, подожди, говорит, только не гони всякую хуйню. Он говорит, блядь, блядь, я все понимаю. Говорит, ты жрать хочешь. Ну, сука, только вот всякую хуйню не надо, вот корень. Он говорит, я тебе дам еще бутерброд с колбасой, только давай на чистоту. Но когда-то оно росло в пещере к юго-востоку отсюда. А где такой? А у него сразу глаза открылись, он говорит, так, говорит, хорошо, говорит, еще один бутерброд, говорит, нет, а так, говорит, слушай, если по чесноку, то там надо, говорит, туда пойти, там все будет заебись, там, ну и дальше вот он погнал уже, к югу на восток, говорит, туда, блядь, к север на запад. Не-не-не, он не перекурил, нет, он жрать хотел, он же очень хотел пожрать, он уже говорит, что, я, блядь, говорит, а я ему достал, говорю, бутерброд, говорит, я говорю, с колбасой и с сыром. У него аж все, блядь, его накрыло нахуй. Он учил, у него глаза закатило, он начал рассказывать, какую-то хуйню погнал, у него башня съехала. Они, видать, вообще здесь голодные. Знаешь, он сам, она и работать не может. Сам, видишь, она валяется, она за башку держится, говорит, ебаный в рот, как это меня все заебало, понимаешь? А беженец, понимаешь, у них война где-то была, все хуево. Тут же надо понимать, чувствовать игру, блядь. Людей тут, знаешь, здесь же, блядь, у каждого своя история. Это не просто так, это же не танки, нахуй. Уебищные, блядь.
Где, сука, нахуй? Хуй просышь, блядь, вообще непонятно. А я могу спиздить что-нибудь? Давайте я сохранюсь на всякий случай. А то как иногда возьмешь и начинается полсела за тобой бегать, блядь. Что ты, мол, сука, ты все спиздил, нахуй, тварь такая. Хуя, там смотри, какой мужик напряженный, блядь, копает. Да что он копает, моя? А он вообще копает, нет? Ну-ка, нормально тут копаешь? Сын. Оп, давай, оп. Что, не получается нихуя? Да ровнее лопату держи. А нет, смотри, он набрал земли. Ну нихуя, я думал, что нихуя, он сын набрал земли даже на лопату. Сука. Сука, ебаный олень, блядь. Ну нет, это не мужик, он впереди бегает, лань какая-то. Ёбаная лань. На лоте бегает. Так, а чё мы тут браконьерничаем нахуй, а? Да ну нахуй, они какие-то мощные! Да это банда, блядь, просто охуевших каких-то, блядь, мартышек. Нихуя они хипоманы! Ты посмотри, хипоманы какие-то. Тебе, понимаешь, тебе въебало бьют, ты такой оп, а тут другой. Въебало. Понимаешь, получается, что ни два, ни полтора. Смотри, голая баба. Такая, мол, типа, бери, не хочу, блядь. Забирай меня скорее, увози за семь морей. И целуй меня везде, 18 мне уже. Вот есть игры, да, просто игры, блядь. А есть игры, где есть, блядь, достопримечательность просто. Просто нихуя, просто похуй. Просто ни задание, ничего, ни побочка, ничего, блядь. Ни ДЛС, блядь. Просто есть, нахуй, достопримечательность. И похуй. Охуеть. Опа, улучшенные сапоги, школа кота. Школота. Улучшенные сапоги, школота. Блядь. Пиздец. Опа. Погреешь внутри медведя. Мишка, хуйня. Не знаю таких. Хотя травница наша Тамира вспоминала как-то какую-то Клару. Может, они... Клара Новик. Клару Новикову еще, блядь. Они тут с Тамарой где-то бухали. Я для Любы в приданое собрал. Без вас бы она до свадьбы и не дожила. То ли плохо мне, то ли плохо. Скрутило меня все, то ли. А, у Любки свадьба. У Любки свадьба, они говорят, они пошли куда-то, говорит, тогда еще с Тамарой. Он говорит, блядь, говорит, Тамару, которую ты, говорит, ищешь, они с Кларой пошли. Клара Новикова, говорит, они ее взяли, блядь, ну как это, из аншлага. Они, говорит, блядь, ей заплатили, ну чтобы на свадьбе у Любки она выступала. Они, говорит, как пошли куда-то, говорит, хуй знает куда они пошли, нахуярились где-то, блядь, говорит, может в другой деревне, говорит, так что ты Тому ищи. И может там и Клара будет, блядь, и всех зови, у Любки будет свадьба, нахуй, надо не опоздать. Водка это охуенно, не найдешь ты ей замены. Наливай. Нам заебато, мы в небо уносимся. Встанем, ёбнем, опять нахуяримся. Водка это охуенно, вылечит она мгновенно. Наливай. Зачем ты пришел? Зачем кровь проливаешь? Ты пришел меня убить или освободить меня хочешь? Нихуя себе! Это кто это? Ты сказала, что ты в плену. Как так? Я скована кандалами магии. Блуждаю в бесконечных лабиринтах листьев. Я все знаю о детях. Знаю, что их ждет. Освободи меня. Прошу. Я должна им помочь. Ничто нас не удержит. Диких коней ты найдешь на заливных лугах. Бля, нифига она мне тут накрутила. Сохранись. Если хочешь спасти детей, оставь в живых. Если хочешь спасти жену, барона, убей. Ты посмотри, какая сука, да, она такая, бля, я даже не знаю. Вот, с другой стороны, может быть, и хуёво, что я ей помогаю, да? А с другой стороны, даже не знаю, может быть, и надо, может, это и правильно. Не совсем понятно, что здесь правильно делать, что здесь неправильно, как-то... Как говорится, по зову сердца. Ну ладно, я, в общем, решил помочь. Не знаю, почему я поверил ей.
Что это за шкура? Что это за шкурляндия? Я пока не в курсе, но... Нифига себе мясо такое! Просто мясо, а? Нихуя тут понеслась, душа в рай! Освободи детей. Я спасу их. Я всегда держу однажды данное слово. Ты подверг их большой опасности. Блядь, ты сейчас допиздишься нахуй, шкура ёбаная. Ты-то с корытом на голове сейчас ебало первое получишь. Сестры, всему своё время. Ну суки, блядь. Где баба моя нахуй? Блядь, что-то они дохуя пиздят, мне кажется. И самолюбивая. Да ладно, я тебе твою морковку сейчас, блядь, на голове в жопу засуну нахуй с этой шляпой. Нихуя себе вообще, да, красиво, просто охуенно вообще, вот. Ёбнуться можно просто. Скриншот прям ебануть, да? Просто красавелла. Пиздец, сделай же игру, да? Ты уже слишком седой. Да завали ты ебало, я тебя пока нахуй не набил, блядь, ты солдафон ёбаный, блядь. Барто, баронета, пиздобол. Я хочу какую девку трахнуть, так и трахну, и я наложил на всякие запреты. Хуя, говорит, я, блядь, захочу какую девку трахнуть и трахну, говорит, ебал я в рот все эти запреты. Хуя, ну только они обуревшие вообще здесь солдафоны, просто пиздец. Еще 15 минут в школу собираться пойду. Все, давай, Свен, да. Смотри. Учи уроки. Блядь, не доводи учителей нахуй. Отпизжу. Бан тебе, блядь, заебень нахуй, перманентный. Достали учителей, не бесись. Учись на пятерке.